А где же та дорожка в дом, где любилась нам, где лодочкой ладошка ныряла по кудрям, где пальцы рук сплетались, сливались губы и, как ласточки, слетались два сна в один любви. Это ночь на меду, на меду, ну а я полюбил на виду. Полюбил, и лишь зорька взошла, у нее вся любовь и прошла. Это ночь на меду, ну а я полюбил на беду. Полюбил, и лишь зорька взошла, у нее вся любовь и прошла. А где ж тот месяц ясный, светивший нам в окно? Мне до сих пор не ясно, душе темным темно. Да что с тобою сталось? Кто скажет, кто поймет, что на губах осталась лишь горечь, а был мед. Это ночь на меду, ну а я полюбил на беду. Полюбил, и лишь зорька взошла, у нее вся любовь и прошла. Это ночь на меду, ну а я полюбил на беду. Полюбил, и лишь зорька взошла, у нее вся любовь и прошла. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас в гостях Сергей Санайко. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте. Очень рад вас опять видеть. Да, мы тоже. Очень рады. У нас было очень много предложений, вернее, люди звонили, говорили, что очень хотят, чтобы мы пригласили в передачу именно вас. Вы такой прям любимец публики стали. Расскажите, как это вот вы так всех обаяли? Ну, конечно, такие слова очень лестно слышать, очень приятно для каждого артиста, даже не профессионального. Но что касается всех обаяли, наверное, мы будем считать это большим авансом для меня, да? Но я просто стараюсь, то, что я делаю, я стараюсь делать это очень искренне. Народ видит, что я открытый, прямой, доступный, может быть, поэтому и я соответственные песни подбираю такие, которые я могу не просто их произнести текст, а что-то вот передать, свое отношение к жизни через песни. Вот весь секрет, в принципе. Вот расскажите про вас вот в 3 словах. Что ну вот вас знаете, самое такое может быть, вообще-то в таких повышенных тонах о себе говорить, может быть, это не совсем скромно. Да? Скромность – Да. это кратчайший путь к забвению. Да. Но знаете, вот мое такое, вот будь искренний, вот и все. Искренность, она всегда подкупает и никогда не подводит, кстати. Ну да. Вот, наверное, поэтому. Сергей Санайко у нас сегодня в гостях, искренний человек, который фактически не был ведь изначально профессиональным музыкантом, то есть как все, работал, вот по профессии вы зоотехник, Да, сейчас также являетесь футбольным тренером, живете в поселке Чудиново. И вот в какой-то момент своей жизни вот вас что-то вытолкнуло на сцену. Вот что это было? Что за силы такие? Вы знаете, наверное, это вообще у меня с детства. Вот я в детстве занимался, хор ходил школьный. Вот. Затем, правда, футбол у меня переборол, потому что я возле стадиона жил. И пел всегда, для себя, так сказать. То есть пели да, вот всегда, с детства? Всегда. Я иду, пою, сижу, пою, засыпаю с песней. А вот ваша фамилия, вот всем кажется, что это украинская фамилия. А вот вы сказали, что это не так. Это ведь Нет, не это украинская не так, это совсем фамилия. не так. Не Вот украинская, такой вопрос мне всегда задают на концертах после исполнения украинских песен. Хохол? Да. Нет, к огромному сожалению. Я с того времени, поэтому мы жили... Одна семья Одна семья, большая. огромная страна. Хотя я родился в Казахстане,
33 года прожил в Казахстане, вот только 19 лет как живу в России. И мы до сих пор дружим, у нас очень много друзей среди казахстанцев и казахи, там и белорусы, ну, там все больше 100 национальностей. Представляете, как мы жили? Мы жили одной дружной семьей, работали вместе, и праздники, и горе. Всегда все было вместе. А я предлагаю сейчас послушать Да, песню на я тоже украинском хотела, языке. да, я как раз хотела тоже ее Соловонька предложить. есть в вашем Да, да. репертуаре. А потом я про фамилию расскажу. А когда потом после расскажете Соловья. нам, и мы продолжим дальше с давайте, вами Соловонька. знакомство. Поехали. Весною зеленим гаю соловонька співає, страждала, спокою не знала, так гірко сумувала. Соловонька співає, моє серденько крає, в кущах понад водою розповідає долю. Соловонька співає, моє серденько крає, в кущах понад водою розповідає долю. Німало літ уже у гаю, соловка не співає, а я пісень моє серденько чомусь не забуває. Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю. Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю. Вот такая песня. У меня аж даже чуть Я слеза думаю, не она без перевода прокатилась. понятна, наверное. Абсолютно. А теперь давайте рассказывайте про фамилию, про свою. Какие у вас родственники? Белорусы, кто-то еще? Откуда такая фамилия Санайка? Вы знаете, скорее всего, эта фамилия, она не украинская фамилия и не русская, она, скорее всего, видоизменена. Дело в том, что мой прадед, он был русский, а прабабушка моя была полячка. Вот. И вот у меня родная тетя, значит, ее звали Гертруда, а вторую тетю Бронислава, то есть их называли по польским именам. Вот. И бабушка католичка, прабабушка католичка, а прадед православный, и в церковь их не разрешила им, не венчали их. И они тогда уехали в Германию. И уже в Германии родился мой дед. Вот прадеда моего звали Антон, а дедушку моего уже назвали Адольф. Вот он был Адольф Антонович. Вот этот самый Адольф Антонович затем переехал, они вообще родом все... Какое неудачное имя. Корни все с Урала, они на Урал родились. То есть они да. из Германии переехали, ваш дедушка переехал на Да, Урал. да. Прадед был на Урале, вот родился сам, да, потом они уехали в Германию, там родились, там родился мой дед, и потом уже мой дед вернулся обратно в Россию,
где в 30-м году родился мой папа. А скажите мне, пожалуйста, а ваш прадед, дед вернее, он имя поменял? Вот он же ведь в войну Нет, жил. нет. Он так и был Адольфом? Да, он был Адольф Антонович. И вот на Урале родился уже мой отец. Вот его называли здесь в 30-м году, папа родился. Эдуард Адольфович. Вот я, соответственно, Сергей Эдуардович. Скорее всего, может быть, что-то было там польское, там, может быть, санайки какие-то были. Может быть, что-то как-то вот так. Но вот, видите, украинцев у нас никого не было. Ни белорусов, ни украинцев. Были русские, поляки. Как, да, все национальности Да, всё переплетено, Ведь да. у нас тоже с тобой, у нас вообще. дед в Польше тоже У вообще нас дед поляк. родился в Польше, но наш-то дед, он родился в такой прямо еврейской семье, и там это было принципиально. У нас прям вообще интересная история. У нас бабушка наша, уральская казачка Шатрова с Кичигина, вышла замуж в 45-м году за иностранца. И вот в этом таком браке родился наш папа. Поэтому у нас-то намешано вообще. Я думаю, что наш папа был таким харизматичным человеком, потому что в нем собралось такое смешение кровей. По всей вероятности, семье было не очень сладко, потому что браки с иностранцем Да. в то время... Он никогда не был в партии. Никогда не был в партии. У него с этим делом как бы были достаточно большие проблемы. Не продвигали вообще в институте культуры вот с такими фамилиями. Но вот тем не менее, там для деда вот было это очень важно. Ну вот, то есть такая вот Мне кажется, многонациональность. вообще для семьи корни это очень важно. Да. Это очень важно. В нашей семье это всегда береглось, хранилось, передавалось из поколения в поколение. У нас, например, вот есть сабля, надеюсь, что у нас она все-таки еще есть, мы просто не можем ее пока забрать из папиной квартиры, вот, которую в войну бабушка не продала. То есть ее настолько берегли, то есть даже тогда, когда был голод, никто не посмелил, ни у кого не поднялась рука продать эту вещь. У меня сразу вот в голове родилась песня, вот эта замечательная песня Михаил Евдокимов ее исполняет. Она называется «Заходите, мужики». И она очень, вот я думаю, и молодежи будет интересна. Она именно о корнях, что вот человек всегда привязан к родине, к дому, к семье, к друзьям, к отечеству. Вот давайте вот эту песню. Давайте если споем. позволите, я хотел бы ее Давайте. спеть. Время метит с парынью дорожки, душу греет отечество дым. Мне в Срубцовом венца понемножку, мне бы с глазу на глаз шукшиным. Мне в Срубцовом венца понемножку, мне бы с глазу на глаз шукшиным. В одиночестве вспомнить все, что бывало, захочется. Вдоль проселка пройду не спеша, рядом чья-то родная душа. Я, как прежде, в грехах повторяюсь, но однажды осенней порой всех друзей позову и покаюсь, пусть безгрешным утешатся мной. Всех друзей позову и покаюсь, пусть безгрешным утешатся мной. В одиночестве вспомнить все, что бывало, захочется. Вдоль проселка пройду не спеша, рядом чья-то родная душа. Заходите, мужики, заходите, пока сумерки легки, поспешите. Закружила, замотала, с кем такого не бывало. Заходите, мужики, заходите. Заходите, мужики, заходите, пока сумерки легки, поспешите. Закружила, замотала, с кем такого не бывало. Заходите, мужики, заходите. Закружила, замотала, с кем такого не бывало. Заходите, мужики, заходите.
Заходите, мужики, заходите. Дорогие друзья, совместно с благотворительным фондом «Вольфович» у Сергея Санайко вышел альбом. Все, что там есть, это все песни, это с передачи «Искра камина». Приходите к нам на концерты, приходите к нам в фонд. Я вот хотела вернуться, вот вы свою биографию рассказали, она такая интересная. Получается, что вы родились в Казахстане, вот, и потом переехали на Урал. Вот расскажите, как вот вы пришли в футбол, потому что это же тоже ваше большое увлечение такое. Но я уже об этом говорил, потому что мы жили возле стадиона, и, естественно... Я большая фанатка футбола. В то время у нас велосипед-то был, господи, один на всю улицу. И телевизоры были не в каждом доме. Вот, поэтому У нас у папы был на улице. Да, поэтому мы росли, вот дети, вот наше детство, оно прошло все на улице. Босоногое детство. Да, босоногое. Мы, вот знаете, чуть только лужайка где-то по весне оттаяла, да, только где-то лужайка, все, мы уже там, уже с мячом. И все, и вот домой вечером приходили, все на тебе вот так вот колом стоит, вот так вот все. И почему-то мы не болели, и вот, да, знаете, вот и в школу, и все. Вот поэтому. Поэтому я оставила, значит, пение, футбол. Ну что-то, мальчишки, значит, будут гонять футбол, а я пойду в хор, там песни какие-то петь, понимаете? Вот Но вы так. как-то потом скрывали, да. что вы поете, или как вот вы говорили? Нет, я что просто с детства ушел из хора, пели? ушел, и все. Вот я до сих пор помню нашего хормейстера Любовь Ивановну Фролову, не знаю, вот она жива, не жива, вот она говорила: Сережа, тебе надо заниматься. Но я тогда еще, господи, 5-6 класс, конечно, я этого не понимал, да. Я опять же, и футбол, сейчас себя не считаю, пацаны, да, все там, это певцом, исполнитель, я называю себя исполнитель. Вот. А потом, когда я приехал сюда, значит, в Россию, и вот, значит, пошел работать в сельское хозяйство, но дети мои пошли в школу, ну и вот, знаете, как-то я смотрел на наших сельских мальчишек, и вот они какие-то были, может быть, не совсем правильное слово, да, какие-то немножко бесхозные. Я всегда говорю, ну хватит собак по деревне гонять, ну надо чем-то заниматься, вы же должны вырастить мужчинами, да, чтобы крепкими, здоровыми, вот, красивыми. И пришел к директору школы и предложил ему: давайте, говорю, я вот просто на общественных началах буду заниматься с ребятами футболом. Уже 10 лет. У вас этому футбольная, футбольному клубу, детская футбольная Слушайте, а у вас команда. есть любимая футбольная команда? Да, конечно, Какая? конечно, есть. Я по возможности езжу смотреть на них, когда они приезжают в Екатеринбург. Это «Зенит», это моя любимая команда. Да. И очень бы хотелось, раз уж такая тема пошла, я бы хотел сказать о своих выпускниках. У меня их было очень-очень много за эти годы. Я со всеми поддерживаю связь. И с теми, кто сейчас у меня занимается, и те, кто уже у меня выпустился. И вот эта связь не прерывается. Талантливый человек, талантлив во всем. Вот. Я их очень люблю, всех помню. И они меня помнят, не забывают. И в гости приезжают, и звонят постоянно. Растекаются, А как давайте, ручейки. эту песню и мы посвятим «Ручейки». Родниковой холодной водой ручеек напоил на постое, приворот чудодейственный свой дарит жизнь в родниковых настоях. Бежит, бежит веселый ручеек, бежит, куда-то все торопится, спешит, спешит. Бежит, пока сад гором радостно журчит говорливо. Бежит, бежит по камушкам из родника, ждет впереди его широкая река. Бежит, бежит, торопится, ну что ж, пока и счастливо. Лишь с проворством того ручейка годы юности могут сравниться. Впереди взрослой жизни река, и в нее ему хочется влиться. Бежит, бежит веселый ручеек, бежит, куда-то все торопится, спешит, спешит.
Бежит по косогорам, радостно журчит, говорливо. Бежит, бежит по камушкам из родника, ждет впереди его широкая река. Бежит, бежит, торопится, ну что ж, пока и счастливо. Дальше течь ручеечком моим по великим просторам державы. Это тихий, тот неукротим, нам судьбу создают наши нравы. Бежит, бежит веселый ручеек, бежит, куда-то все торопится, спешит, спешит. Бежит по косогорам, радостно журчит, говорливо. Бежит, бежит по камушкам из родника, ждет впереди его широкая река. Бежит, бежит, торопится, ну что ж, пока и счастливо. У Сергея в репертуаре есть, это, наверное, продолжение этого всего, есть очень интересные песни, которые были популярны в прошлые годы. С каждой из таких песен, из тех лет, связаны свои воспоминания. Я думаю, что мы вообще обязательно сделаем какую-нибудь передачу, посвященную песням прошлых лет. Но вот я хотела бы нашу передачу закончить одной из таких песен, которую очень любят зрители, хотя сейчас ее уже практически нигде невозможно услышать. Давайте сейчас сделаем такой подарок нашим зрителям и споем что-нибудь из прошлого. А вот вы знаете, я же в самом начале передачи говорил, когда вы спросили, откуда это. Это все у меня из детства, и вот эти песни в том числе, мы на них выросли. Вот, наверное, люди старшего поколения помнят передачу «Утром рано нашла» по заявкам тружеников села. Утром рано начиналось, вот отец просыпался, включал радиоприемник, и вот оттуда звучали вот эти все песни. Понимаете? Вот они у меня поэтому с детства... Остались. Да, они остались. Остались. А есть такая песня, вот правильно сказали, она забыта, к сожалению, к огромному сожалению. Очень хорошая песня, Да. я знаю, да. Песня молодых соседей. Да, называется. да, Песня, да, я да. думаю, очень многие зрителям будет приятно ее вновь услышать и вспомнить. Да. Давайте. В тихом городе своем по соседству мы живем. Наши окна друг на друга смотрят вечером и днем. Наши окна друг на друга смотрят вечером и днем. Рядом наши два крыльца, два зеленых деревца. По соседству бьются рядом наши жаркие сердца. По соседству бьются рядом наши жаркие сердца. У тебя в окошке свет, от него покоя нет. В том окне, как на экране, твой знакомый силуэт. В том окне, как на экране, твой знакомый силуэт. Хоть пора мне спать давно, на твое гляжу окно. Если б длилось бесконечно это чудное кино. Если б длилось бесконечно это чудное кино. В тихом городе своем по соседству мы живем. Наши окна друг на друга смотрят вечером и днем. Наши окна друг на друга смотрят вечером и днем.